Так, и всем привет! Вы пожалуй на мое новое видео. Вы на канале Черная Зирка. Э, я хотел бы вам показать, как сделать из бумаги золо золотого бичкомбера и гальватонуса. По, ну я делаю по игре. Трансформеры земные войны. Вот, значит, для начала мы исток листок... Любых размеров в, в клеточку. Дальше. И все поставку значит, 2 на 2. Тут а, 2 на 6 клеточек. Тут а, 6 на 6. Тут я написал золото, За... тут цепь а, сойдет обязательно. То вот тут а, вот значок у цей класса тоже не обязательно. Тут, просто написать имя персонажа. Звездочки то, ну, тоже по желанию. А, Дальше. Звеху. А, еще звеху. Ой, и вот тут. -а. Так, оце у нас тоже э, 2 на 2. Тут тоже 2 на 2. И тут 2 на 2. Вот это -а вот так ось. Вот сюда вот так линию. Вот такие вот прям. Вот такие вот прям окутных 2 на 8. Блин, и тут еще вот так. И вот, куда-то. вот, вот, М -м -м так вот якось его так вот 2 на 8 и вот этот код конструкции повторяем 4 раза потом малюем от вот такие вот 3 то есть 3 на 3 кубики тут вот 3 на 5 вот тут такие рисуем вот Дальше кружочки кисел. У меня ну, вот линейка вот такая. Вот такая есть. И вот такая есть. Вот. Тут есть кружочки, я сюда была. Ладно, просто чтобы, Вот это такие кружочки, чтобы вин э, Две на 2 такие веки, А тут чтобы э, почти, ну, чтоб почти 4 на 4 будет. Так, дальше. Вот тут вот 2 на 2, и тут, и тут, и тут. вот внизу так само 2 на 2 3 штуки. И тут и вот 2 на 4 3 штуки. Вот такие вот рисуем. И вот тут. Вот, вот, вот. Цель, чтобы креплять руки. Вот, вот 2 на 2. И тут это полосочка. Тут это тоже. Тут уже 2 на 5. Тут 2 на 2. Вот так вот. 2 на 5, 2 на 2, ось 2 на 1. Так, вот такие вот тут дальше ищем ось тоже вот, такая линия тут один, один на два один на пять и вот такая вот один на два штучка Деталь. А также вот такие вот ручки рисуем. тоже по клеточках вот так а вот все же не по клеточкам главное чтобы оно было в длиной не в две клетки того, что мы желательно можем его поливать. Он разделится на две части. В первой вы же будете вот сливать бичкомбер, а в второй гальватрон. Вот. Дальше. Голова. Ну, 2 на 2 в количестве 6 штук. Сначала рисуем так, 6 на 6 квадрат. И на ты уже делаем на квадратике 2 на 2. Тут уже вот тут 5, 6. И делаем такую полоску. Вот 1 на 6 вот и вот это еще 6 на 4 вот все так вот я делаю. теперь беру ножички и вот тут так вижу вот так вот по вот этой полоске тут сверху так вот я тут сверху все вырезал из-за вот лишнего теперь... вот так вот, а же белые квадратики, це и цель не нужны будут. Тут это же, туда клей будем мазаться. Вот и тут он. А, Крыло я прислала. Так, вот я тут э, хопа, Видимо, отуток, аккуратненько. Вот это так аккуратненько. Вот сюда. Дальше. Опа. Ну и дальше вот эту вот, вот, так покачку вырезаем его все аккуратненько. О, и вот так вот сюда. Так, вот сюда вот аккуратно я, вот. я вырезал. вот. Колеса тоже я вырезал. Вот четыре штуки. их. Все, ладно. Теперь мы его все соединим. Значит, я. А, для начала я даже поворот. Ну, я буду в Сюда откуда Вот. Вот тут вот. Обрезаем вот, вот. эту подставочку. Потом. вот э, сюда вот так вынесли. Хопа. Вот этим мы вырезаем. Маленький, маленькую детальку. И теперь Вырезаем его с этой стороны полностью вниз и вот так вот с стороны тоже полностью туда вот, до, до конца. Вот так вот все вырезал. Вот сейчас вот, все деталька отдельно. И вот эти детали мы соединяем вот так Ровные части так широкий скрывок вырезал. Я чего? Ну что всегда, когда я фигурки с бумаги люблю, все всегда ровно, а вот сейчас на видео делать, ну что здесь закрыл. Я скорее всего, то, что я делюсь, то на самое это, то на... Могу, наверное, погонять. Капец, он сколько видео уже пошло, а я забыл микрофон прицепить до наушников. Надеюсь... Это хорошо будет. Так. Типа. Опызаем ручки. И вот так вот. На пополам Хопа. Типа. Вот туда. Я тут сразу же предупреждаю, и ушел Хопа разрезаем. Сразу же предупреждаю, что он трансформироваться не будет. Да предупредили я поздно, конечно. Но ну, да, трансформироваться он не будет. Это просто так фигурка, как э, трансформера. Пис возможности к трансформации. Так, хопа. Дальше. Вот тут вот так вот обрезаем. Вот. Вот тут и так заезжаем все по линиях. Вот тут и. Вот так вот. Вот тут так да, пополам. Вот и Так ебнуть. Где надо загазать по линии, я кажу. Так тебе беремо оце всі жовтим этими и згинаємо по лініях. Не по, по цей линии загинать нельзя. Только по цих линиях. Хопа хопа. Короче, если ця линия касается до білого вот, хито і загадать. Як кто білого вообще не касается, не загинать. Так, все, я все э, и разрезал, где надо и так, значит. Пока что, пока я ничего не скажу, где их разрезать, то можно там делать. Так, вот тут, все детали. Вот тут вот делаем разрезы. Вот. Вот тут видно. Так, дальше. Детим такой деталь. Первый вариант такой детали, чтобы только вот тут был разрез. Вот. Вот первый. И, и ось другая так вот. Самая. Типа, другие вариант такой детали. Ну, то ноги, а ось руки. По... Вот тут еще раз дополнительные. Вот, тоже две штуки. Дальше вот тут вот, ну, так, хопа. Вот так вот вот. Вот так вот вот в виде вышеполного знака. Вот тут вот, вот так вот. Ну, вот тут. Вот. до конца же все обило, дальше ничего из этого не надо, вот, вот так вот, -вот. поставку и тоже так хоп, хоп, хоп и хоп, так и тут вот четыре разреза, и вот четыре разреза, тоже он як вот, и просто все склеим. Ну, примерно... Камера что-то Вот так якось его сложить. Хопа, все склеить надо. Ну, естественно, вот все вот тут... Вот это склеить только на белый. А вот тут вот все то и надо. Клей на беленький. Намазал, так. Хопа. И все. Так, ладно, я все склеил. Ось все вот тут разрезал. Вот так вот эту детальку. Давай берем вот эти детали, две штуки. И вот такие вот детали. Так, только то, то то, то четыре, а эти две остальные тоже. Тут то так сгибаем по линиям. Хопа. И так до одной. И вот по ней покажу. Хопа, клеим. Хоп. Вот так вот его клеим э, а, вот. еще по всей линии так хоп сюда Цвет лучше разрезать вот потом вот, вот так сгинаем и вот это тоже И, в принципе, готово. Так, все, готово. Вот, теперь вот тут мы клеим руки, вот Вот. И вот, вот сын. Кисти. Так, теперь вот лажа. Бэму, вот эту так. Так, вот так вот. Сюда мы оцю так вот мы клеим вот эту так. Так вот мы и клеим. Потом, ныщем. Мы клеим вот эту детальку. Еще, еще Вот эту деталь. Вот так вот, хопа, вот эту деталь. Вот сюда ее. Вот Снизу. И, и поверх. О, вот эту конструкцию накрываем вот этой деталью. Вот так вот мы ее клеим. И вот это туда загинаем. Все. Все в кучу. Так, ось, тело слепым до кучи. Дальше мы берем руки э, и клеим их. Но клеим только на вот всю часть, вот на вот всю часть, вот. Вот так мы, мы приклеим руки. На вот всю часть мы, мы клеим. Вот всю часть, вот всю часть. Не только эту вот сюда вот клеим и, и самое главное, не вот так, вот не вот так, а вот так. Да токашка, чтобы потом хопа. Ну понятно. Чтобы мы не вот так, а вот так. Вот так, чтобы потом так хопа. Во. Вот. Звук что? Сверху мы кипим голову. Вот так вот. Дальше вот ноги. Вот эту стороны мы вот сюда вклеим. А вот эту часть, господи, вот эти детали вот сюда снизу. Вот Опа, вот так вот. Вот. Потом. Так, Стоп, что я за? все, я все, я не я так, я все, клеим вот так вот ноги. И его дальше вот сюда клеим колесо. Маленький. І от, от ступню. Потім о, оттуда вот от сюди чай намажу клеем і клейму. Вот так вот. Не отак, от не вот так вот, а вот так вот. Клеїмо. Дальше зверху голову. И як ноги будуть готові, ви, так на подставку зверху. Все. Ой, господи, готовий. Так, вот и готовый э бич Объясняю, что я не трансформирую. А, ну и сзади тут такие дефекты. Чтобы его было несложно ну, сосклеивать. Вот. что я не трансформирую? Потому что если он сможет трансформироваться, то это будет какая-то шамалаша, а так? Просто фигурка, пусть там вот руки поднимаются. Руки сгинаются. Пальцы двигаются, ну а ноги что, ноги не двигаются. Стоит здесь двигается. Вот и все.